Один за одним. Отличный красавчик. Да. И снова здравствуйте. Я желаю вам счастья. Сегодня 18 апреля, и мы с вами на Срамном озере. Пришел пощупать озерцо, как оно пробудилось после зимы. Кто пробудился? На кивочек хочу половить, да. Ротанчиков, а может уже и карасик. Ну, не знаю, наверное, вряд ли. Сколько здесь стою, не гуляет еще даже. Там как бог даст. На днях был на Москве-реке. Ну, на стене все видели у меня. Ничего, глухо. Река в летнем уровне. Будем ждать. Ну, оставайтесь с нами. Надеюсь, будет интересно. Есть контакт. Какой хорошенький. Подтянулся Юрий. Вот он, русский бас. У-ху-ху. Русский бас. Классненько. Поехали дальше. Есть контакт. Ух ты, засадил камыш. Вот он. Иди сюда. Ага, красавец. Чувствую, я сегодня надергаю вас. Деликатесники. Красота. Один за одним. Отличный красавчик. Да. О, кого я встретил. Привет. Эй, колючий. Красавчик. Фырчит. Чувачок классный. Не буду я тебя тревожить. Пойдем своими дорогами. Ты по делам, а я по рыбке. Убег. Пришелец.
А лед таким кулачком. Вискер вроде. От левши. Левшавенен. Красный кивочек. 0,8 грамм. Видно, нет. Поверьте на слово. Купил на выставке. 0,8 и полтора. Красный кивочек. Но перетянул или почему-то на дном кивке у меня сломалось вот такое эксцентриковое крепление. Зажимать кивок на хлыстике. Он у меня почему-то лопнул. Теперь боюсь до конца затягивать. Но чтобы он не прокручивался. А так он прикольный. Все не колхозит. Ну и поколхозить будет много полезно. Мормышки сам начал колхозить. Да, расходники. Что ж делать-то? Не накупишься. Бессменник. Один лучше другого. О, красавцы. Ну, все клюет. Знатный зверюга. Шкварок нажарю. Закончилась наша первая рыбалочка на Странном озере. Апрельская. На кивочек, да. Душу отвел. Но не даже рубль бы жив. Спасибо всем, кто был с нами. Подписывайтесь на канал в Ютубе, ставьте лайки и дизлайки. Нажимайте вот этот колокольчик. Подписывайтесь на группу ВКонтакте. Ссылки на группу будут под видео. Ну, наш скромный ловчик. Да. Че? Отлично. Ну, супер. Начало есть, конца не видно. Да. До свидания.